Здравствуйте, друзья! Я врач-фитотерапевт Михаил Долышев. Продолжаю серию видеорассказов о 176 фитопрепаратах, с помощью которых мы добиваемся очень хороших результатов в лечении наших пациентов. Покажу и расскажу вам о нашем энциклопедическом сайте интернет-фитоклиника «Народная медицина», который мной создавался 12 лет подряд с 2005 года, и в котором представлены более 1200 статей о различных болезнях и методиках их лечения нашими фитопрепаратами, а также обычными аптечными препаратами. Поскольку на рынке фитопрепаратов большое количество подделок и просто некачественных препаратов или вообще плацебо, то гарантировать качество можно только тех препаратов, которые присылаем сами. У нас не аптека, а интернет-фитоклиника. Мы берем пациента и устанавливаем диагноз в результате присланных нам эпикризов и дополнительных вопросов во время консультации. А затем лечим его, присылая на дом к нему наши препараты, обговаривая предварительно возможные результаты лечения, которые, как правило, бывают положительными. Как будет дальше на рынке фитопрепаратов, мы не знаем. А сегодня мы пользуемся собственным производством фитобальзамов Татьяны Ивановны Анцович. Эти препараты по качеству мы считаем лучшими на рынке фитопрепаратов на сегодняшний 2021 год. Пожалуйста, свои вопросы не присылайте мне в письменном виде на Viber, WhatsApp, Telegram. Опишите все вопросы только в раздел на сайте интернет-фитоклиника «Народная медицина», бесплатную онлайн-консультацию, где ваши вопросы сразу формируются в историю болезни. Все консультации у нас бесплатные, поэтому, пожалуйста, консультируйтесь, не бойтесь. Дорогие друзья, сегодня я хочу вас познакомить с уникальным препаратом, который называется Гемаран. Это фитобальзам из серии фитобальзамов, выпускаемый Анцович Татьяной Ивановной. Но само по себе название уже говорит о том, что он применяется при различных геморрагических кровотечениях, для того, чтобы их останавливать. Гемаран – это внутренние препараты при избыточных маточных кровотечениях, посттравматической геморрагии, геморрагическом диатез и другие, девушкам в период полового созревания и женщинам в период менструации, склонным к анемии. Большие кровопотери, они связаны с тем, что снижается гемоглобин. И когда снижается гемоглобин, красные кровяные тельца уменьшаются в количестве, и они являются основными переносчиками кислорода. Чем опасна анемия? Тем, что в мозг начинает поступать значительно меньше кислорода. При недостаточном поступлении кислорода возможно даже перерождение нейронов и смерть. Поэтому очень опасная вещь. Человек всегда чувствует себя при анемийных состояниях все время уставшим, слабым, немощным, плохо соображает, плохо себя чувствует. Поэтому любые кровотечения нужно стараться остановить как можно быстрее. И вот этот препарат, Гемаран, он имеет такие показания к применению. Геморрагический диатез, геморраты вследствие гиперфибролитических нарушений гомеостаза, посттравматические геморрагии, дисфункциональные маточные кровотечения, кровотечение геморроя, кровотечения открытые и язвенные, легочные, желудочно-кишечные кровотечения, кровотечения из носа, кровохарканье, туберкулез, избыточные менструальные выделения, склонных к анемии, при прерывании беременности, которая сопровождается большими кровотечениями, при лактациях, кровоснабжение мозга, сердца и всех других органов, которые являются угрозой
не только для здоровья, но и для жизни. Чрезмерные другие кровотечения с матки и вагины, рецидивирующая и персистирующая гематурия. Фитопрепарат Геморан останавливает практически любые кровотечения. Только нужно увеличить частоту и дозу принятия препарата. Его следует применять при носовых кровотечениях, которые возникают при гепатитах, циррозе печени, в сочетании с препаратами холиазин-2, а при анемиях в сочетании с препаратом цидония, в котором очень много железа. Причиной маточных кровоизтечений является нарушение продукции гормонов яичников, что вызывает в результате стресса, инфекционных заболеваний, гормонального сбоя, интоксикации, синтетических лекарственных препаратов. Механизм действия уменьшает проницаемость сосудов, повышает, стимулирует способность крови к оседанию, усиливает протромбинообразующую функцию печени, активизирует протромбин в плазме, повышает тонус гладкой мускулатуры матки, имеет гемостатическое и обезболивающее действие, является эффективным при маточных кровотечениях разной этиологии, если нет опухолей, конечно, прекращает их и предотвращает рецидивы. Дозировка препарата Геморан. Очень часто у нас обращаются женщины, когда у них сильное кровотечение, и вместо, например, когда гемоглобин опускается в 2 раза со 120, например, до 60, очень плохо себя чувствует. Бывает и ниже падает, что очень опасно, конечно. Так вот, Геморан принимают так же, как обычно, по 5 капель 4 раза в день, 3 раза днем, 1 раз перед сном, но в случае начала кровотечений нужно увеличивать дозу, например, в 2 раза, в 3 раза. Потом мы рекомендуем по 10 капель каждый час принимать. Потом может быть даже по 20 капель каждые полчаса. Потом может быть и по 40 капель каждые 15 минут. Поэтому такого препарата, может быть, придется выпить даже целую бутылочку за 1 день, для того, чтобы остановить кровотечение, потому что из-за этого зависит жизнь женщины. Это ничего страшного. Очень много у нас женщин таких, мы рекомендуем, которые склонны к кровотечениям, покупать несколько таких бутылочек. Эти постоянные звонки с плачем: ой, я не умру, ой, ой, спасите, ой, что мне делать? Но в крайнем случае, если маточные кровотечения, как обычно поступают врачи, они делают чистку матки. Это довольно эффективно, да. После чего та трещинка, из которой постоянно, это в эндометриозном слое, трещинка вычищается, и именно тот узел, который не зарастает, он уходит, а дальше уже нарастает новый слой эндометрия, который не дает такого кровотечения. Но потом это у женщины может повториться. Только принимая наши препараты, естественно, мы останавливаем эти кровотечения. Причем часто при геморроях бывает, при различных колитах, может быть и 12-перстная кишка кровить, может кровить и тонкий кишечник, и другие, и толстый кишечник. Где угодно могут происходить такие геморрагические выделения крови, из-за чего резко падает гемоглобин. Поэтому нужно всегда проверять себя, как только плохо почувствовали, или кал, например, или моча изменилась в цвете, при полипах. Иногда вот мы лечим полипы по пецистам, и когда полип уже заживает, он потом отрывается. И до того, как мы начинаем лечить, он кровоточит. И после того, как отрывается, высыхает, отрывается, происходит какое-то количество крови. Но это уже идет процесс заживления. Но тем не менее, любые геморрагические процессы, то есть процессы потери крови,
они должны контролироваться человеком. Нельзя опускать это все на самотек. Поэтому незаменимый препарат геморран, который у нас используется для этих целей. Пожалуйста, пользуйтесь. Он помог тысячам женщин. Друзья, подписывайтесь на наш YouTube канал, гарантируем, он будет интересен. Ставьте лайки, нажимайте колокольчик, чтобы и вам приходило оповещение о наших новых видео. Отправляйте видео своим родственникам, друзьям и знакомым во благо их здоровья. Всего доброго, до свидания.